Плывет, плывет кораблик в далекие моря. Плывет уже лет 10, а с места нифига. Стоит затертый льдами, промерз до самых свай. От стужи не спасает собачий малахай. Несет нещадно щами по ящику хоккей и светится огнями все 9 этажей. Команда не слезает с настила тесных нар и дружно нагнетает в котлах пердящий пар. Не задает вопросы, здесь все как у людей. Отважные матросы нашли себе бледей. Все синие от наколок, кресты до якоря, в горниле звонких струй их молодость прошла. Они не стремятся в прекрасную страну, уже одним гордятся, что не пошли ко дну. Загнали алый парус за модные порты, опустошили камбуз, мошны опять пусты. Приходится потея тянуть тяжелый фал, висит белье на реях, и вахтенный устал. Седой балтийский юнга теперь уже не юн, но драит ранним утром загаженный гальюн. Их капитан Плешивый и штурман Ловелас, им не осталось спирта, чтоб протирать компас. Отважным китобоем совсем неведом страх, кальвары и финвалы в консервах на столах. Давно забыт вкус рома, все пьют одеколон, и нож воткнут под ребра заводочный талон. Живут соленой шуткой, разведены мосты, у жен внизу под юбкой русалочьи хвосты. Нет первых среди равных, есть каждый день аврал, а на обоих дранах застыл 9-й вал. За стенами надстройки архипелаг гуляк, и чайки на помойке пронзительно кричат. Надсадно стонет вьюга, ТВ несет пургу. Сковала цепко стужа огромную страну. Свел узни Гиминея петлю морским узлом. Подкинута Гинея и катится ребром. И лишь вперед смотрящий, у бездны на краю, бил в колокол гудящий, из нерва рвал струну. Подставьте ветру лица, там чистая вода. Летят за солнцем птицы, а значит нам туда. Ну что же вы все спите? Да вот же он, залив. Но в пассажирском лифте вовсю хлестал отлив. Еще недавно мнилось, что будем жить в раю. Эх, и яблочко катилось к зияющему рву. В сердца вселял тревогу печальный альбатрос. Молись морскому богу, чтоб не накрыл Норд-Ост. Кровавую водицей перехлестнет аборт. Придешь с опережением предназначенья порт. Там на дорогах жизни техническая соль. Там в носовые трюмы пакуется любовь. Нам на разрыв аорты тот неподъемный груз. На мореходных картах пиковый выпал туз. Едва рассвет забрежет в причальные кранцы, ничто уже не держит, чтоб не отдать концы. Из телефонной книги забыты номера, раздать долгов в вериги и улетать пора. Шагнул, раскинув руки, и пал на серый снег, и пронеслось, полундра, за бортом человек. Ни ангел и ни птица, а все одно певец, расправив песни крылья, земли принял венец. Слезами небо мокло, слетел с команды хмель, выглядывали в окна, куда же мы теперь? Оттаивала быстро бездарная страна, за гробом неказистым в припрыжку шла весна. Распроданы патроны, и нет бинтов для ран. Уже открыл кингстоны горбатый капитан.